Тимьян известен своим восхитительным лечебным свойством, который используется в течение сотен лет. Эта чудесная пищевая добавка включает в себя шалфей, мед, цветок зефира, майскую ромашку, мяту, имбирь и рожковое дерево в дополнение к экстракту тимьяна. Наша пищевая добавка, содержащая экстракт тимьяна, лечит кашель и боль в горле, которыми мы часто заболеваем в холодную погоду. Помогает вылечить такие заболевания, как грипп, простуда и насморк. Помогает защитить систему пищеварения и здоровье кишечника и поддерживает иммунную систему. Увеличивает дневной комфорт, уменьшая симптомы аллергии. Дает большую пользу в тех случаях, когда липкая мокрота, такая как астма и хронический бронхит, вызывает проблемы у пациента. Он обладает расслабляющим эффектом в период менструации при регулярном потреблении. Пищевая добавка, содержащая экстракт тимьяна, также является мочегонным.